Всем доброе утро. Вот я стою сейчас в комнате, то тут припекает. Ну там такой ветер. Сейчас будем пробовать как-то выходить отсюда. Ой-ой-ой. О, ну да, тут так прохладненько. Вот вам и зима в Шарм-эль-Шейхе. Тут с погодой не угадаешь. Там вообще шторм такой. Обалдеть. Ну, в принципе, если на солнышке стоишь, то классно, то тепло, и, в принципе, ветер, ну, как это, не помеха. Ну, вот если выйти дальше, не знаю, будет холодно или нет. Там вообще так эти пальмы гнет, как у нас сосны, так тут пальмы. Пальмы гнет. Вот, у нас такой красивый балкончик. Вот так вот все красивенько тут. Такие цветочки. Класс. Вообще утром с балкона там этот остров Тиран, который отжали у них. Отжали или купили, или продали, или подарили. Мне говорит, сами не знают. Тоже лапшу на уши вешают, как у нас с Крымом. Вот. Классно. Сегодня уже крайний день. Завтра уже вылетаем обратно в Киев. Вы нас ждете обратно? Или будем продлевать оставаться? Ой, не, надо улетать, потому что у меня тут уже все к Василию подходят и говорят, your wife is fine, is good, is beautiful. Ой, вообще, приколисты. Арабы вообще, арабы, египтяне. Кто только тут нету. Короче, надеюсь, что ветер не холодный будет, и мы хотя бы сегодня позагораем. Купаться вряд ли. Вот позагорать можно. Там какое-то собрание этих менеджеров или кого-то. Вот. Ну это эти самые повара. Вот и классно тем, что я их не вижу. Ну, то есть вот так сделано, что поваров, вообще официантов мы не видим на территории вот здесь. Они как-то быстро заходят и там тусят целый день и как-то выходят. Это очень круто. Единственное, кого я вижу, это там косметолога, девочку, она из Украины на заработки приехала. И директора СПА, как мне сказали. Ну, я на него очень грустная вчера была. Ну, менеджеры решили вопрос. Вовремя не записал нашу комнату на джакузи. Там просто запись 6 человек, не больше пускают. Вот. Поэтому нас он не записал нашу комнату. Вот. Я грустная была на него. Сказала, ну все, я обиделась, на последний массаж к вам не иду. И они быстренько порешали, что может там один человек пойти. В итоге было не 6 человек, я пришла, была только пара из Молдавии. Ну, я же общительная, вечно со себе. Ля-ля-ля. И какой-то еще мужчина, араб, ну, я с ним не общалась. Вот, я с парой пообщалась, бабушка с дедушкой на отдыхе были. Вот. И все. Потому вот такие вот делы. Ну, они молодцы, они тут быстро, ну, я их понимаю, я тоже стараюсь, когда там что-то происходит, не дослали, не переслали, тоже, ну, там, если кто из админов натупил, или я натупила даже, то стараться решить этот вопрос полюбовно. Они тут тоже решают все вопросы быстро, то есть, ну, очень, очень приятно, они ценят, потому что это один из дорогих отелей, и ценно короче, это лицо отеля. Ну, действительно, с кем-то я ездила на экскурсию. И меня спрашивали, из какого вы отеля, потому что нас же там развозят. И я же говорю, Джаз Белведер. Они говорят, так вы там в самом типа, престижном отеле. Я говорю, я не знаю. Я тыкнула на картинку, где мне нравилось. И сказала, что сюда хочу.
взлетная полоса, самолеты вечером и днем летают. Ну, то есть очень прикольно. И интересно наблюдать, как самолет взлетел и сразу быстро поворачивает, вот, ну, в ту сторону летит, куда надо. Тоже очень классно. Я чуть позже видео сниму. Вот там дальше, вот там. Там живут уже местное население, бедуины. Таких, ну, я чуть, ну, прям туда не пойду, туда не пускаю. Там закрытый охранник стоит. Мы вчера вечером гуляли, смотрели. Вот, но чуть-чуть покажу. Вечером, кстати, тут купаться нельзя. Запрещают. Это не у нас на Украине, что можно покупаться. Здесь запрещают, потому что, во-первых, можно пораниться коралловыми рифами, потому что тут отлив-прилив, и никогда не знаешь, ну, когда это море будет рядом, а когда туда ушло. А тут, получается, идет лиман, а потом резкий обрыв. И в этом обрыве живет много рыб, которые даже кусаются, даже едят людей. Змеи есть, вот, поэтому не пускают на пляж очень строго. Ну, как бы следят за нами, особенно, да, если, как у нас есть пьяные, да, захотел и купаться, пошел. Нифига, тут такого нету. Это очень-очень все серьезно. Ну все, пошла я одеваться, собираться. И здесь это уже вот пол-восьмого утра. Сегодня мы решили дать себе поспать. Вот. Дать поспать. Вот это такое пол-восьмого утра. Видите, уже солнце в зените, как я говорю. Да, все настолько встает. То тут оно уже, то тут оно, я же говорю, было 6 утра темно, темень было. 7 утра темень, а пол-восьмого уже солнце в зените. У них очень быстро идет. Время идет просто вот капитально. Я сейчас 10 минут общаюсь или 7. А уже, блин, ощущение, как будто полчаса прошло. Ну, то есть, представляете, тут ускоряться надо еще в 10 раз больше. Так что все, побежали мы дальше делать свои дела. Зарядку, потому что гимнастику славянскую. И 16 числа февраля я вас всех жду на славянскую гимнастику. Будем намаливать себе новые путешествия. Кому-то любовь, кому-то детей, кому-то денег. Все, всем пока-пока.